Всем рекомендую здесь побывать. И вообще, по-хорошему, здесь летом бы, вот особенно на том берегу, по возможности с палатками вам побывать, если там возможно. Потому что там прям такая грань между разными энергиями. Поэтому всем рекомендую. Шикарное место. Летом, я думаю, здесь и купаться можно, конечно. Поэтому, друзья, обратите внимание на это место.